Доброе утро. Я рад, что среди нас много молодежи. И большой процент мужчин, что бывает очень редко среди верующих. И я рад, что зал заполнен хорошо. Не так, иногда не так часто бывает, получается бывать здесь. Но поскольку проводит семинар Joниšky, запланировали и приехать сюда. Я по национальности из Латвии, живу в Риге уже 30 лет, и 30 лет являюсь пастором. И являюсь представителем нашей церкви в 3 балтийских странах. Значит, генеральный секретарь, который отвечает за идеологию внутреннего церкви и работы. И есть еще человек, который представляет нашу церковь за границу. Это является президент Униона Валдис Зилгавис. И я вам несу привет от него. Также я являюсь верующим с детства. И когда я родился, я выбрал 2 возможности. Первое. Лично познакомиться с Иисусом. И второе. Стать или пастором, или хирургом. До 30 лет не получился ни одно, ни другое. Потому что стал старшим инженером строительства. И потом получил приглашение менять профессию и идти по стопам пастора. Теперь я являюсь администратором пастора, который присматривает пастора в Балтийских странах. И как вы видите, я тоже являюсь многодетный отец, я имею 6 детей. 5 сыновей и 1 дочь, в том числе 2 пары двойников. И 3 старшие уже имеют семью. Имеют 3 внучки. 2 девушки, 1 парень. И также 3 молодые еще учатся. Заканчивает магистрантуру в Латвии. Там электроника. Интересует, гоняет компьютеры. Ну так, я люблю евангелизации. И мое главное призвание и признание есть, что я люблю евангелизировать. И работать с людьми лично, индивидуально. И это получается, у меня очередь стоит каждую неделю в Риге, да, прием. Значит, не скучаю, я радостный человек, счастливый человек. И если вы спрашиваете, что тебе не хватает, я скажу, все хватает. В том числе и здоровье, и деньги, и счастье, и семья, и работа, и забота. Все. И Бог говорит, ты доволен жизнью? Я говорю, да. И вот сегодня хотелось вам немножко что-то рассказать, что мы можем делать вместе. Это относится к молодежи и относится и нам всем остальными. Поскольку я люблю посмотреть на людей, что получилось, то немножко расскажу о себе дальше во время евангелизации. Kadangi man patinka žiūrėti į žmonės, kaip jiems sekasi, po to aš apie save papasakosiu dar toliau
И первое, что вы видите, в прошлом году крещение заключенным, Елгавой. Там работает этот доброволец, капитан Рихард Клевич. Он готовит людей. Моя задача проверять и крестить. Да, это такое было в прошлом году. Потом была возможность посмотреть видеоклип. Что бы я вам и пожелал. Как пингвины живем, а пол появляется. Но они вместе все делают. О! О! Молодцы! Так мы будем продолжать. Так, работа индивидуальная. Тут уже один недавно окрещенным людям активно занимается. И крещение там называется самое холодное место в Латвии. Зосен, где самый мороз большой. Северного востока. И там тоже продолжается активная работа дальше. Был проведен семинар. Это тоже Латвия. И природа приняли крещение эти люди. Мужчина сказал: ты подержи меня под водой так больше, потому что я много грехов наделал. А после крещения я ему говорю: а как сейчас суббота будет с тобой? Вы знаете, есть такие передвижные радары, которые замеряют скорость. Один из тех, который этим услугам пользовался, работает. А я им спрашиваю: а что ты делаешь по субботам? Почему я тебя не вижу богослужения? Он говорит: измени скользкий график. И в самом деле скользкий график у него. Я говорю: молись, чтобы это поменялось. Ну хорошо, буду молиться. И так он молится. У нас там была перемена, там одни закрыли эти договоры, которые другие открыли, но он продолжает работать. Потом я говорю: ну что ты делаешь? Продолжаю молиться. И случилось что-то интересное. Это вообще радар убрали у нас. Всех уволили. Но в конце этого он был на чего-то, кто-то на него разлился, на этого брата. И в субботу по-настоящему его разбил, что он попал в больницу. После этого, после больницы, он говорит: больше никогда в субботу не буду работать. Очевидно, Бог умеет кого-то и учить по-мужскому, да? Что не хватает вам предложений. И он продолжает молиться. И сейчас он принят на фирме адвентиста. Где он будет заниматься лесом. Он весь на своем месте. И он любит и мужчин тоже, не только сестр. Новое крещение, это уже осенью было, в природе. После семинара. И мне понравилось то, что пресвитер около своего дома, на своем земле, и сделал большой бассейн. Похож на сердце. И он говорит: я хочу, чтобы крещение прошло в моем хозяйстве. И знаешь, что интересно? Я в прошлую среду видел.
įdomu, ką aš pamačiau что этот пресвитер уже приглашается на пасторское служение. Kad tas Он вырос, да, это уже. jau kviečiamas į pastorių statybą. Это его территория, где Ir čia проходит. yra jo teritorija. Следующее крещение Sekantis krikštas в Риге центре. Centrinėje Rygos Тут bažnyčioje. в конце года были большие крещения. Metų pabaigoje buvo tokie dideli krikštai. Вот, крещение по-литовски даже написано там, да. Net lietuviškai užrašyta. И после крещения. Ir jau tada po. Мне понравилось особенно посмотреть на эту пару. Man ypatingai patiko pasižiūrėti Они šitą porą. оба бизнесмены. Abu jie yra verslininkai. И когда была возможность начинать библейские уроки, это году тому назад, уже больше сейчас, Ir kada jie turėjo galimybę pradėti Biblijos studijas, tai buvo prieš metus, пришел муж atėjo vyras и говорит так: могу я пригласить свою жену тоже на обучение? ir paklausė, ar galiu aš pasikviesti taip pat į šitas Biblijos studijas į savo žmoną. А я думаю, да, это прекрасно, это отлично, давайте. Sakau, žinoma, be jokios abejonės, labai puiku, šaunu. А я не понял ловушку, какую он мне приготовил. Bet aš nesupratau tų tinklių, kurias jis man paruošė. Когда пришла жена, Kada atėjo jo žmona, она говорит: пастор, jis sako, pastoriu, мы проходим разные церкви христианские, mes priklausom skirtingom bažnyčiom и мы ищем свое место. ir mes ieškome savo vietos. Какой продукт, как церковь, вы можете предложить, который заинтересует нас? Kokį produktą kaip bažnyčiai jūs galite pasiūlyti, kuri mus sudomintų? Назовите как минимум 3 предложения. Įvardinkit bent 3 pasiūlymus. Чем вы отличаетесь от других? Kuo jūs išsiskiriate nuo kitų? Я понял, что это разговор бизнесмена. Ir aš supratau, kad tai yra verslo žmogaus И pokalbis. что этот выиграет? Или они остаются, или мы потеряем их. Ir pagal tai buvo galima nuspręsti, jeigu bus laimėta, tai tada jie pasiliks, jeigu ne, tada jie išeis. Сразу молился Богу: Iš karto Господь, дай мне мудрость. Dieve, duok išminties. И Бог мне дал мудрость. Ir Dievas davė išminties. Говоря о коммуникации, Kalbėk apie bendravimą, говоря о безопасности kalbėk apie saugumą и говоря о важности. ir kalbėk apie svarbą. Я начал безопасность. Aš pradėjau nuo saugumo. А безопасность такова, что наша церковь основана на Библии. O saugumas yra tame, kad mūsų bažnyčios pamatas yra Biblija. Там Бог, Čia yra Dievas, тогда Библия, toliau yra и через Biblija. Библию мы ее узнаем. Per Bibliją mes pažįstame. Конечно, руководство Святого Духа. Ir žinoma, šventos dvasios И vadovauja. самое интересное, Ir pats įdomiausias dalykas, что наша церковь растет в открытиях, углубляется. kad mūsų bažnyčia auga arba gilinasi tuose apreiškimuose. Я лично держу, не эту экземпляр, но держу Библию в руках 55 лет. Aš savo asmeninę Bibliją turiu jau 55 metus. И я могу вам рассказывать, где мы углублялись, как это все прошло. Ir aš galiu jums pasakoti apie tai, kur mes pagilinome savo supratimą. И здесь говорится о безопасности в том, что нам будет фундамент. Мы можем лично стоять на Библию. Ir čia yra kalbama apie tą saugumą, kad mes asmeniškai galime stovėti ant Biblijos. Второе, наша церковь предлагает иметь особенные отношения с Богом. Antras dalykas, tai kad mūsų bažnyčia siūlo turėti ypatingus santykius su Dievu. Разговаривать с Ним и получить ответ, значит общение. Kalbėti su juo ir gauti atsakymus, tai reiškia santykius. И мы для Бога являемся дети, не внучки. Ir mes Dievui esame jo vaikai, o ne anūkai. Он у нас отец, но не дедушка. Jis yra mums tėvas, o ne senelis. Потому что мы получаем прямой ответ. Nes mes gauname iš tiesioginį atsakymą. И это очень важно. Ir tai yra labai svarbu, Чтобы у нас был ежедневный контакт. kad mes turėtumėm pastovius, kasdienius И santykius. третье, что предложил, что у нас есть особенная миссия приготовить людей для пришествия Христа, называется адвентисты. Ir trečias dalykas, ką aš pasakiau, tai yra, kad mes kaip bažnyčia turime misiją padėti žmonėms pasiruošti Kristaus atėjimui. Tai yra mūsų. Если второй вопрос отвечает, чем Христос занялся в прошлом и занимается сегодня, Jeigu antras klausimas atsako į tai, kuo Jėzus užsiema tada ir šiandieną, то третий отвечает на вопрос, как мы готовимся к пришествию Его. tai trečias klausimas yra apie tai, kaip mes ruošiamės jo atėjimui. И я им рассказывал о 4 задачах. Ir aš jiems kalbėjau apie 4 užduotis. И как вы видите, ведь какой результат? Ir kaip jūs matote, koks rezultatas. Он говорит, нам нравится, мы будем учиться.
Ir jie sakė, taip mums patinka, mes mokysimės. И так вот прошел крещение. Ir taip atėjome iki krikštas. Конечно, они продолжают учиться. Žinoma, jie toliau tęsia mokymą. Это очень важно после крещения. Tai yra labai svarbu. Но самое интересное, что там стоит у этого Мариса отец, Bet pats įdomiausias dalykas, kad prie šito vyro Mariso, который особенный человек, который лесхозяйством управляет. Kuris yra ypatingas žmogus ir tvarko miško ūkį. И его жена учительница. O jo žmona yra mokytoja. Если до этого он сказал, в какой сектор вы попали, мои дети, какой зомби на вас напал, Jeigu jie iki to sakė, į kokią sektorių jūs papuolėt ir koks zombis jūsų то теперь они сказали, это прекрасно, нам тоже хотелось больше услышать об этом узнать. Dabar jau jie sako, tai yra puiku ir mums norėtųsi taip pat apie tai daugiau sužinoti. Открытые возможности. Ir tai yra tam atviros galimybės. Интересная история, дочь и мама. Dar viena įdomi istorija apie mamą ir dukrą. Если я вам скажу правду, вы на меня будете смотреть вообще криво. Jeigu aš jums pasakysiu tiesą, jūs į mane žiūrėsit Но skersai. я вам скажу. Bet aš jums pasakysiu. Эта девушка болела эпилепсией. Ta mergaitė sirgo epilepsija. Она прошла исцелителей и экстрасенсов. Jinai ėjo pas visokius gydytojus, ekstrasensus. Они не могли помочь. Jie jai negalėjo padėti. И самое интересное, Ir pats įdomiausias. одна из исцелительниц посылает ее ко мне. Vieną tokią žiniuonę pasiunčia ją pas mane. Иди к этому пастору, Jinai sako, eik pas tą pastorių. ты получишь помощь. Ir tu gausi pagalbą. Вначале я был удивлен, с чем это связано, почему так, что за игрушка. Aš iš karto buvau nustebęs, kodėl taip, kas čia ne per žaidimai. Я искал где-то ловушка для меня, тут что-то Aš есть. ieškojau ir buvau labai apdairus, žiūrėdamas, kur yra tos pinklės čia man. Ну, помощь она получила. Bet pagalbą jinai gavo. И в тот же момент я ее сказал, может быть, ты заинтересуешься, чтобы ты укреплялась в библейских знаниях. Давайте изучать Библию. Ir tuo pačiu momentu aš jai pasakiau, galbūt tu susidomėsi Bibliją, gal norėsi daugiau pagilinti savo žinias šventame rašte. И она это приняла. Ir ji tai priėmė tą kvietimą. И потом, когда было уже крещение, что я узнал? Ir po to, kada buvo jau krikštas, ką aš sužinojau, Что исцелительница сказала так. kad šitą žiniuonę pasakė taip. Иди к пастору, Eik pas pastorių, получи помощь gauk pagalbą и сразу от него уходи. ir iš karto pasitrauk. Потому что он будет рекламировать свою церковь. Nes jis reklamuos savo bažnyčią. Но она не держала условия. Bet jinai neišlaikė šitų sąlygų. Что было дальше? Kas buvo toliau? Это все наблюдала мама. Visą šitą, kas vyko, stebėjo mama. И мама тоже говорит, я тоже хочу. Ir mama sako, aš taip У pat меня тоже проблемы есть. Aš taip pat turiu problemą. Тоже пришла, Taip pat atėjo, тоже прошла библейский курс. taip pat praėjo Biblijos kursą. Результат. Rezultatas. Ну, у мамы появились проблемы. Bet mamai atsirado naujos problemos. Когда мама приняла крещение, Kada mama pasikrikštijo, у него, как это называется по-русски, у него, у дочери муж, žentas. зять, Jos žentas сказал так, если ты пошел в этот сектор, я тебе освобожу от работы. Она работала у него на бизнесе. mama dirbo pas savo žentą. Ir žentas pasakė, jeigu tu eini į šitą Мне таких сектантов больше не нужно. Ir tokių sektantų man daugiau nereikia. До этого она ухаживала свою внучку там у этого. А сейчас уходи, больше не... Iki to laiko jinai rūpinosi tą anūkę, o dabar žentas pasakė, mums tavo paslaugų nereikia. И так она остановилась без работы Ir taip jinai liko bedarbė и начала молиться. ir pradėjo melstis. Образование у нее высокое, она хочет быть руководителем, Jinai turi aukštą išsilavinimą, jinai nori būti vadovu, ищет работу. ieško darbo. Полгода искал работу, молился. Pusę metų ieško darbo ir meldžiasi. И получилось очень интересный шаг. Ir po to gavosi toks labai daug Я dalykų. немножко учился английский язык у одного преподавателя. Aš truputėlį mokiausi anglų kalbos pas vieną И она мне спрашивает, где ты изучаешь английский язык? Я тоже хочу. Ir jinai sako, kur tu mokaisi anglų kalbą, aš taip pat norėčiau. Я познакомил этим преподавателем. Aš supažindinau su mokytoju ją, Она начала учиться. jie pradėjo mokytis. И она свою историю этому преподавателю рассказывала. Ir jinai savo gyvenimo istoriją papasakojo savo tam mokytojui. И один представитель бизнеса тоже там учится. Ir vienas verslo atstovas taip pat mokosi tos anglų kalbos pas mokytoją. Если вы хорошо знаете, в Латвии есть такое произведение, которое печет хлеб, лачик такой булка. Jeigu žinot, yra tokia kepykla, kuri kažkokia tai ypatinga bulka kepa Latvijoje. И этот хозяин заинтересовался, Ir šitas šeimininkas tos įmonės пригласил его на интервью pakvietė tą moterį į interviu и принял на работу. ir priėmė ją į darbą. И так она отвечает для управления хозяйством.
хозяйственное дело, так называется. Вопрос решается. Но эта девушка и сказала своему отцу: тебе тоже надо прийти, пастор, поговорить. Взял его прямо за руку и привезла. У его отца было много вопросов. Потому что он физик. Но прошло время, и пришел день крещения. И этот мужчина, который стоит в той стороне так серьезно, наклонил голову, это тот человек. Он тоже в прошлом году, в конце августа, принял крещение. И продолжает активно работать. Но только не только он. Я не имею права вам показать, но одна из кандидатов прощения, это есть судья Латвии в городе Риге. Активно работает. Если вы узнаете его, хорошо, если нет, я не буду ее вам показывать, это тайна. И самое интересное, что она активно продолжает работать. Активно участвует в мероприятиях церкви. И особенно активно занимается бывшим заключенным. Пишет проекты, деньги, чтобы помочь им вернуться, стать нам. Скажу, что интересный мир. Что происходит через нас? И ученые принимают решения, судья, юристы, врачи, учитель. И они все активно хотят продолжать работать. И как вы видите, это все было для знакомства. И сказали, скажите о себе. Ну тогда вы видите, что чем мы занимаемся. Почему это мы говорили? Потому что есть и возможность у нас этим заниматься. Теперь мы пойдем на тему, короткую, конечно. Сколько минут осталось еще? Вся суббота? О, молодец! Так, мы уже это просмотрели, этих всех людей, которые там прощение приняли. Мы пойдем дальше. Итак, мы пришли, да? Непонятном языке мне, да? А вам как раз для вас, да? Не все. Некоторые будет и на русском языке, чтобы я сам тоже понял. Старался, но не все успел перевести. Но самое важное, что Святой Дух руководит церковью. И мы поговорим о том, что Бог хочет нас коллективно использовать, чтобы мы одна команда работали вместе. Работа организована. И здесь Деяния апостолов мы можем увидеть, тут можно посмотреть здесь. Здесь можно увидеть, как Бог руководит церковью. И как вы видите, там тоже один такой представитель прислушивается и хочет стать верующим. Скажу, один половина судья, проконсул. Да? Да, и там есть один колдун. Элимас называется, Буртникас, да? Буртникас. Да. И он тоже там посередину мешает, да? Тут хочет тоже что-то... Ну, он хочет иметь какой-то тоже, ну, лабум, это будет доброту, какой-то прибыль. И он хочет этого представителя государства убрать, увести в сторону, да? И тут видно власть, который имеет эти евангелист Саул.
Павел. Ir čia mes galime matyti tą galę, tą jėgą, kurią turi evangelistas Saulius. И сейчас прочитаем 10 стих, ты можешь почитать на литовском языке, это на табло тоже есть. Ir čia mes galime dabar skaityti 10 eilutę, kurioje pasakyta. Ir prabilo, ak tu velnio vaikė, tu visokių klastų bei suktybių pilnas teisumo priešė, ar dar nesiliausiai kraipės tiesių viešpaties kelių. А еще 11-12 стих. Dabar štai tave ištiks viešpaties ranka, tu tapsi aklas ir kurį laiką neregėsi saulės. Ir tučtuojau užgulė jį tiršta tamsa, ir jis ėmė graibytis aplink, ieškodamas, kas jam ištiestų ranką. Tai pamatęs prokonsulas įtikėjo, nesistebėdamas viešpaties mokslo. Здесь показано, какая власть сильнее. Ir čia yra parodyta, kokia jėga galia yra Божья или сатанинская. šėtono ar Dievo jėga. Может быть, вы не знаете, но год тому назад я крестил одну экстрасенсу-исцелительницу. Galbūt jūs nežino, bet prieš metus aš krikščiau vieną tokią ekstrasensę gydytoją. Она тоже пришла за помощь. Ji taip pat atėjo pagalbos. Принесла и показала свои официальные документы, что она действительно... Да, есть сертификаты. Jis atsinešė taip pat ir parodė savo oficialų dokumentą, jinai turi tokį sertifikatą. Ir valstybės tas dokumentas. И я ей говорил, если ты хочешь меняться, тогда надо хозяина поменять. Ir aš jai pasakiau, jeigu tu nori keistis, tau reikia savo šeimininką То pakeisti. никакой помощи не будет здесь. Priešingų atveju jokios pagalbos nesitikėjau. Разве? Так серьезно? Nejaugi, tai tik rimta. Да, серьезно. Taip, tai yra labai rimta. Она выбрала поменять хозяина. Jis sutiko pakeisti šeimininką. Тогда, когда я предложил крещение, Tada, kada aš jai pasiūliau krikštą, сразу никогда. iš karto atsakė, niekada. Ну тогда давай будем познакомиться с новым хозяином, будем изучать Слово Божие. Tada sakiau, susipažinkim su nauju šeimininku ir tyrinėkim jo Dievo žodį. К этому она согласилась. Ir šitą dalyką jinai sutiko daryti. И прошло время, говорит, подожди, ты же сказал, что и креститься надо будет. Tada jinai sako, palauk, tu kažką kalbėjai, kad ir krikštytis Я reikės. говорю, да, ну что ты ответил, ты помнишь? Aš sakiau, taip, bet atsimeni, ką pasakė. Я уже передумала. Žinai, aš jau persigalvojau. И самое интересное, когда приближался день крещения, Ir pats įdomiausias momentas, kad artėjant krikšto dieną, она просила мне разрешения приготовить особенное платье для крещения. jinai prašė leidimo, kad pasiruoštų ypatingą apdarą, suknę krikštui. Она готовилась как на свадьбу на крещение. Jinai ruošėsi tam įvykiui kaip vestuvėms. Да, я разрешил ее своим платьем. Aš jai leidau su jos ypatinga suknele И она приняла крещение. ir ji pasikrikštė. Конечно, она имеет проблемы, но растет, духовно растет. Žinoma, jinai turi problemų, И bet jinai dvasiškai auga. зная, что есть 3 такие наклонности, с которыми надо считаться, потому искушения у него продолжались и продолжаются. Ir aš žinau, kad yra 3 tokie momentai, kurie toliau vyksta ir jos tie gundimai toliau tęsiasi. Искушение продолжается на деструктивную критику. Ir tie gundimai yra nukreipti į destruktyvę kritiką. Искушение на незаконную интимную жизнь. Taip pat gundimą turi neteisėtais intymiam gyvenimui. И искушение на депрессию. Ir taip pat neturi gundimą depresiją. Но знаешь, что победить это все, мы молимся и все опять наладится. Так что борьба идет. Ir aš žinau, kad Dievas visą tai gali nugalėti ir toliau meldžiamės. Но надо знать, что Святой Дух руководит церковью, и Он сильнее этих сил. Bet reikia žinoti, kad šventoji dvasia vadovauja bažnyčiai ir ji yra didesnė jėga negu kad blogis. И когда вам говорят люди, что нет, еще не сказано, что нет. Ir kada jums žmonės sako ne, tada dar nėra pasakyta, kad ne. Здесь предлагается несколько библейских текстов. Čia yra pasiūlyta keletą Biblijos tekstų. Мы можем просмотреть на них, может и читать их не будем все, может Mes galim juos peržiūrėti. прочитаем последнее, Иоанна 16, 12, 13, если Ir можем прочитать. paskaitysime paskutinį tekstą Jono 16. Это для того, чтобы вы знали, что у нас есть реальное присутствие Святого Духа. Čia yra tam, kad mes suvoktume, kad mes turime realų šventosios dvasios. Ну, прочитаем этот текст. Ir dabar skaitome Jono 16 skyrių 12-13 eilutes. Dar daugiau jums turėčiau kalbėti, bet dabar jūs negalite pakelti. Kai ateis toji tiesos dvasia, ji ves jūs į tiesos pilnatvę. Ji nekalbės iš savęs, bet skelbs, ką bus išgirdusi ir praneš, kas turi įvykti. Работа Святого Духа, куда вести людей? Šventosios dvasios darbas, kur nukreipti arba vesti žmonės?
Иисуса. Pas Jėzų. И в Священном Писании. Ir iš šventai yra. Это пример из жизни, что случилось в Латвии. Tai yra pavyzdys iš gyvenimo, kas įvyko Latvijoje. Это свидетель он сам, это я не прочитал. Tas liudytojas buvo pats, aš to neskaičiau. Город Тукумс, если кто-то ягод едет туда собирать. Galbūt kas nors esate važiavę uogauti į Tukums, yra toks miestas Latvijoje. Случилось такое, что он работает в строительстве. Atsitiko taip, kad tas žmogus dirba statybose. Он складовщик. Jis yra sandėlininkas. У него большой склад. Ir jis atsakingas už didelį sandėlį. Это еще происходит в советское время. Ir tai įvyko dar. И он не может один исправиться. Ir jis negalvo, kad jis pas vieną susitvarkys. И один из мужчин предлагает свою помощь. Ir vienas iš vyrų pasiūlo jam pagalbą. То вы